Во втором классе я пришел в школу и меня пригласил мой учитель по физкультуре Молчал Никола... Александр Николаевич, и я пошел, а мне понравилось. Я решил продолжить заниматься баскетболом. Честно, я не ожидал, так как лишние награды даются тем игрокам, которые, я думаю, попали в восьмерку из команд. Но мне было очень приятно. В этом году это пока что лучший результат, но мы могли быть в восьмерке, могли быть в пятерке даже. Ну, во-первых, не хватило настроя, когда мы вышли против Италии. Да, мы были чуть уставшие, но мы думали, что а, Италия проиграла Хорватам 30, мы сейчас ее выиграем. Но такого не вышло. Мы проиграли, и итальянцы вышли с одной победой, мы с нулем. Конечно, нужно много над чем работать, но пока что многое получается, но и многое не получается. Нужно работать. Конечно, когда я убежал в отрыв, забил мельницу, это был мой лучший момент, я считаю. Мне понравилась Сербия. Там играет... Не, мне все, конечно, команды понравились, но, не знаю, больше всего нравится Сербия и Греция. Во-первых, у меня там много друзей, и тоже стиль игры вот, меня очень прилегает. Да, у греков очень жесткий баскетбол. У серба более такой слаженный, все как по нотам. Ну, конечно, это было 7 как у каждого игрока стать лучше, стать профессионалом своего дела.